И всем привет, с вами канал по заработку в интернете. Сегодня мы будем разбирать такой сайт, как Golden Birds. Вот этот сайт. В общем, регистрация здесь простая. За регистрацию вы получаете в подарок зеленую птичку плюс 500 серебра в подарок. Ну, скажу одно, сайт не быстрый, то есть за неделю, за 2-3 вы денег тут не получите. Максимум здесь надо, хотя бы месяца 2 поиграть. То есть поработать, если хотите, без вложений. Если не хотите долго, то можете закинуть сюда 5-10 тысяч и купить себе уже красных и тому подобных птичек, которые будут приносить вам уже прибыль. Ну и перейдем к регистрации. Так, вот регистрация. В первом окошке вводите свой ник. В следующем окошке email. Здесь пароль. Здесь подтверждаете пароль. Здесь вводите секретную фразу или слово. То есть для того, чтобы злоумышленники не вошли на ваш аккаунт. То есть это безопасность. Так, и вводите капчу. После этого всего соглашайтесь с правами и нажимаете кнопочку «Зарегистрироваться». Я регистрироваться не буду, так как у меня уже есть аккаунт. Просто войдем на аккаунт. Вот, мы вошли на аккаунт. В этом окошке написана вся ваша информация, дата регистрации вашей, кто вас пригласил и тому подобное. Так, начнем вот с этого окошечка. В нем есть такая кнопочка «Пополнить баланс». Вот, пополнить баланс. Курс игровой валюты 1 рубль равняется к 100 серебрам. Вот, можете пополнять с Пайера. Вот тут фрикасса, и тут множество разных платежных систем. Да, еще не сказал одно. Когда пополняете на 1000 рублей, вам приходят бонусы, в размере 3000 серебра. То есть, чем больше пополните, тем больше бонусов придет. Так. Также здесь есть кнопочка «Заказать выплату». Выплачивает данный сайт только на платежную систему Payeer. Вот я вывел 1 рубль. Выплачен статус. Скажу, что деньги пришли сразу. Я долго не ждал, чему я очень рад. Также есть кнопочка «Купить премиум». Есть кнопочка «Мой профиль», «Настройки», «Ваши предложения» и «Выход из профиля». Также есть окошко «Мое меню». Здесь вы уже можете купить в магазине своих первых птиц. Зеленая птица стоит 100 серебра. Помните, что при регистрации, за регистрацию вам дают 500 серебра и 1 зеленую птичку. То есть у вас будет 1 зеленая птичка, и вы еще сможете купить 5 птичек. Итого у вас 6 птичек. Продуктивность этой птички 5 яиц в час. Это то есть у вас будет 6 птичек. 6 на 5 умножаем. Получается 30 яиц в час. Также
После того, как вы насобираете серебра, можете купить зеленую птичку. Она уже более продуктивная. У нее уже 50 яиц в час стоит. Ну и так постепенно покупайте птиц. Доходя до красной птицы, черной хищницы и байланда, чирик и пикси, вы уже как бы будете с них получать доход в размере от 5% до 9%. И есть еще Твити птичка, но она аукционная птичка. То есть ее не все могут купить, и она не всегда есть в продаже. Также, когда вы купите зеленую птичку, то есть 6, или сколько там вы купите, можете зайти на склад. Вот, ходим на склад и посмотреть. Через некоторое время у вас уже появятся яйца на складе. Вы их можете собрать. И вам выдает, что вы собрали яйца. После чего переходите в торговую лавку. И тут написано: курс продажи любых яиц 200 яиц равняется 1 серебру. То есть вы меняете же яйца на серебро. Продаете. Вот я продал 500 яиц на сумму 2 серебра 50 копеек. Также здесь есть такая кнопочка, как ежедневный бонус. Сегодня я его уже получал. Даже могу вам показать, если найду. Наверное, уже не найду. Сейчас. Нет, наверное, уже не найду. Да, не найду. Ну, ладно. И также есть кнопочка бонус с риском. Ну, то есть здесь вы можете выиграть и проиграть. Ну, я этим не пользуюсь. Ранее пользовался, сейчас уже не пользуюсь, так как можно проиграть 200 серебра. Ну, это мое мнение, что чтобы вы не пользовались, а там уже вам решать. Хотите — пользуйтесь, хотите — нет. Также есть кнопочка обменник. Здесь вы можете обменять серебро на выплату, которая у вас стоит. Обменять его на серебро, которое для покупок вам предназначено. То есть минимальная как бы цифра — это 100 серебра. Минимальная сумма. После обмена вы получите 120 серебра. 20 серебра вы получите, это как бы 20% дополнение к вашим 100 серебрам. Вот, у меня сейчас нет 100 серебра, так что я не могу обменять. Ну да ладно. Так, также есть окошечко развлечения. Здесь вы можете играть в игры КНБ, камень, ножницы, бумага, КНБ на вывод, лотерея, лотерея на вывод, слоты и камикадзе. Я в эти игры, бывает, играю в слоты и камикадзе. Слоты сейчас я вам покажу, что это. Это как бы игровой автомат. Здесь ставите ставку и нажимаете кнопочку старт. Ну и впрочем, все. Так. И камикадзе. Здесь вы управляете маленьким человечком, которым надо добраться на самый верх. И тогда вы получите выигрыш
Так. И еще есть окошко рефералы. То есть окошко, в котором есть кнопочки. Кнопка конкурс рефералов, ваши рефералы и баннеры. В этой кнопочке ваши рефералы — это партнерская программа. Здесь размещены баннеры. И вот здесь размещена моя реферальная ссылка, по которой вы можете зарегистрироваться. Ссылка будет под описанием. Это как бы бонус к тому, что я вам рассказал об этом сайте. Хотите, не регистрируйтесь по моей ссылке. Хотите, регистрируйтесь. У меня есть 2 реферала, но они не активные. То есть они мне не принесли ни одного серебра. Все по нулю. Так. Также есть окошко статистика. Здесь вы увидите, сколько всего участников на сайте, сколько участников за 24 часа пришло, сколько выплачено всего и резерв проекта. Заметьте, что проект не молодой, проекту пошел 483 день. Это означает, что проект не фейк, все работает, выплачивает, регистрируйтесь, не пожалеете. И также есть окошечко с платежными системами. Ну, в общем-то, все я вам рассказал, наверное. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх. Не забудьте, ссылочка будет под описанием к видео. Все, всем пока.